Всем добрый лесной день. С вами самый радостный человек этого леса, Чаки Балагур, Дед Илья. Сегодня я пошел в лес с одной простой целью, потому что хочу. Не стал я дожидаться совсем уж весны, сильного таяния снега. Пошел в лес и все. Хочу попробовать дойти до какого-нибудь из своих укрытий, посмотреть, что как получится. А пока вижу следы, и они не похожи на следы человека. А может и похожи. В общем, не знаю. Но пока иду. Снега все еще очень много. В некоторых местах проваливаюсь по колено, а в некоторых местах уже под снегом вода. То есть тает основательно, но все еще долго. Ну как-то так. Лыжня есть. Кто-то, значит, ездил сюда зимой. Фух. И хорошо. А я шел, получается, вот оттуда. Проваливался в снег. Еле дошел, до лыжни. Да значит, осталось недолго. Скоро буду на месте. Подтаяло, да, как хорошо. Это не опушка. На опушке, наверное, стало еще лучше. Но сейчас прям хорошо. Но идти до сюда сложно. А это лагерь с креслом. Кресло стоит, не выкинутое. Но, скорее всего, оно уже в нерабочем состоянии. Проверять я его сейчас не буду. А может и проверю. Остатки былой роскоши. Костревища старые. А вот и первый костер в этом году. Жизнью пахнет сразу же.
Я здесь не был прям давно. Скорее всего, в ноябре, наверное, был, может, в начале декабря. Вот в этом месте. В общем, осенью, скорее всего, поздней. Когда ставил точки на карте, у себя метки делал. Но теперь, получается, я снова здесь. Сейчас у меня костер. Я пытаюсь немножко обсохнуть, потому что вымок насквозь вообще весь, пока сюда добирался. Сейчас пока отдыхаю, и у меня дымятся штаны. И греюсь, потому что, поскольку штаны всех мокрые, стало холодно. И пока вот такой у меня отдых.
Вообще из этого места путей-то много, путей выхода. Но в такое время года, в снежное, они все плохие. Я вот теперь не знаю, каким именно образом мне сейчас возвращаться. Оба сложные образа, оба пути сложные. Или обратно по своим следам идти, либо по лыжне. И там плохо. Но вот сейчас попробую, наверное, пойти по своим следам. И буду держаться ближе леса, а не равнины, не пустыни этой. В лесу снега поменьше, в деревьях. Поэтому сейчас как-нибудь попытаюсь выбраться отсюда с наименьшими потерями. Все-таки выбрал идти по лыжне. По старой лыжне. По ней, если идти, то путь немножко короче будет. Ну и по ней еще не ходил в этом году. Посмотрим. А что смотреть? Надо из леса выбираться. В общем, мой путь лежит домой. Я думаю, дойду без происшествий, все нормально. Спасибо, что смотрели. Подписывайтесь, ставьте лайки. YouTube, Дзен, ВК, где угодно. Спасибо за просмотр. Деньги, пыль, лес, жизнь. Пока.